взятый в любовь, как в помойку вдохнули душу, как перевертыш, лелеющий печенью гнев, я выходил, не торопясь, на сушу, ангелом, соединяющим смыслы неб, геометрически выверенных галактик, на перекрестке всех на земле ветров, солнечный зайчик, задремавший лунатик, голос, льющийся от вселенских костров, лица такие, что хочется застрелиться, если в них вглядываться, увидишь смерть. В эти безликие морды, пустые лица, словно их первый предок был первый смерть. Жуть пробирает от этого, страх и трепет, невыносимый и неизреченный страх перед сознанием, осознанием перед тем, как развязан был праотец Исаак.